Когда еще будет возможность порыться в жемчуге? Смотри, вот видно след, как его заливали. О, кошмар, глянь. Привет всем любителям жемчуга. Мы сейчас в столице, мировой столице, где производят жемчуг. Это городок неподалеку от Ханчжоу. Название его Шансяху, что в переводе типа маленькое озеро в горах или на горе, что-то такое. По рассказам наших друзей, которые были здесь там несколько лет тому назад, здесь просто целые улицы с жемчугом. И выворки стоят, но видно, что за эти годы, пока они здесь не были, все изменилось. Сейчас это какой-то торговый центр, и все более-менее цивилизованно. И цены, прямо скажем, не детские. Сколько? 60? 50. Будешь брать? А тебе черный не нравится? Мне, например, черный очень. Ну вот такой вот, вот темный. Классика притягивает. Если это не видно, то не очень прикольно. Че? Мне нравится. Да. Джиши, кейсода до Сочи. 700 юаней. Хангуэй. 便宜的也有。啊。便宜的也有，那这个。Джиши до Сочи? 这比这个大。 350. Давай это. Угу, да, это берем и идем еще смотреть. Мы сбили цену, купили за 55 юаней. Это, ну, в среднем 200 гривен за вот эту штуку. Покажешь? Ну, 200 гривен, да. Это недорого для такой, да? Ну, не знаю, он же не ровный, типа, ценится ровно. Потому что на Таобао это, да, так самое. Может быть. Давай посмотрим, что здесь. Просто какие-то закрома родины. Большинство этого жемчуга уйдет на экспорт, поскольку 95% всего жемчуга в мире производится в Китае. За год производится в среднем 1500-2000 тонн разнообразного жемчуга. Да, прикольно, я хочу посмотреть на устриц. Провинция Чжэцзян является мировым лидером в производстве речного жемчуга, а провинция Гуандун в производстве морского жемчуга. С морским жемчугом все намного сложнее. Устрица должна находиться в воде от 10 до 12 лет, потому морской жемчуг намного дороже. Глянь, тут вообще золотой. Смотри, все оттенки есть. Ого, прикольно. Когда еще будет возможность порыться в жемчуге? Блин, это прикольно и красиво очень. Как они добиваются таких разных цветов? А вот станочек, которым дырочку просверливает, там зажимчики такие. Смотрите, какие весы. Грузите апельсины бочками. Даже не думал, что его столько видов. Я думал, белый там и черный, все, еще желтый и куча оттенков разных. В естественной среде устрицы, конечно, не производят столько жемчуга, как на этих фермах. Для того, чтобы этот процесс поставить на поток, придумали несколько манипуляций, которые позволяют увеличить просто в разы производство жемчуга. Такой торговый центр огромный. Каждая вот эта ячейка, там просто тонны этого жемчуга. Как в сору роются. Я надеюсь, мы найдем еще фермы, где посмотреть, как это все растет. Короче, в этом центре все понятно. Ничего так прям вот сильно дешево здесь и нет. Наоборот, можно сказать, очень дорого. Но, наверное, в остальных местах еще дороже. Слышь, девочка орёт. Американцы. Американы понаехали и все съедят наш рис.
И что тут у нас? Ну, пошли дальше. В общем, вышло затруднительное дело узнать, где именно эти устрицы. В смысле, они здесь везде, но вот в городе, кого не спроси, они такие... Чё? Не понимаю. Мы им уже и видео показывали, как добывают устрицы. Я говорю, я хочу посмотреть на это. Не, это далеко. Приставали ко всем подряд, и девушка в аптеке все-таки решила нам помочь, дала локацию. Вот мы как бы здесь, но тут их просто море этих всяких разливанное. Да, картина прикольная. Карты и китайцы вообще вещи несовместимые. Сколько мы уже раз пытались так вот дать карту, чтобы они тыкнули просто где какое место находится. Даже если они всю жизнь живут в этом городе, и они понимают, что ты, а вот они не могут карты, у них что-то там не срабатывает. Или стесняются, или я не знаю почему. Карты на китайском. Мы можем карта понимать, на китайском. хотя не зная китайского. Но я теперь понимаю, что Веня так удивлялся. Как мы будем... Ну, вообще, ему очень тухо даются карты, я не знаю почему. Да, нормальное местечко, идем туда. В итоге мы эту аптекаршу добили, что она нам тыкнула и написала в карте. Она не нашла место пальцем, так как, она знает, где это находится. Не все знают, просто они не могут найти это место на карте. Вот она написала сначала в поисковую систему в Байду, оно ей выдало, как она называется, и тогда она написала нам в этом. Таким образом мы сюда вот добрались. На такси за 6 юаней. 6,70. Таксист ржал. Такие безвкусные дома. Вообще, как они такое строят? Денег у них здесь куры не клюют. Реально, они тысячами зарубляют. Такую безвкусицу строят. Кошмар. Параллельно с мидиями в этих озерах выращивают карпа. Он с мидиями находится в симбиотической связи. Карп фильтрует фитопланктон и предотвращает потенциальную эутрофикацию и цветение водорослей. А эта автоматическая кормушка для карпов, она как раз и разбрасывает фильтрующий корм. Шен маисы? Шен ма? Чифан? Да, кормит рыбу. Процедура посева жемчуга выглядит так. Берут раковину мидии, режут ее на кусочки, на мелкие и шлифуют до определенной формы. Круглой, либо любой другой формы по желанию. Для следующего этапа нужна ткань мантии. Для этого берут устрицу и режут ее ткань мантии на маленькие кусочки. После этого приходит время поместить этот материал в устрицу реципиента. Это краситель какой-то? Или... Смотри, вот видно след, как его заливали. Бывают, да, прямо такими золотыми. Здесь все цвета, какими они натурально бывают. Вот это желтыми они, видно, не бывают. Бывают розовые, такие ближе к фиолетовым, желтые. А вот есть чуть-чуть. Для того, чтобы расслабить устрицу, ее помещают в теплую воду, а затем осторожно устанавливают в подставку для работы. Делаются небольшие разрезы, и в них помещается кусочек раковины, вот этот шлифованный, и кусочек мантии. Мидию помещают обратно в воду и оставляют на примерно 5 лет. После этого эти кусочки, которые были внедрены внутрь, покрываются многими слоями перламутра, так и выращивают жемчуг. Как вы видите, множество всяких больших и маленьких озер участвуют в производстве жемчуга. Это бывшие рисовые поля. Их выкапывают где-то на глубину 2-3 метра и затапливают. Благо, это здесь сделать абсолютно несложно. Все эти озера обогащены обильно навозом и другими продуктами животноводства для того, чтобы там активно росли водоросли. Ведь мидии питаются водорослями. Дивіться, які родючі китайські чорноземи. Если кто шутки не понял, объясняю. Наши все гордятся, что у нас какие-то там супер-пупер черноземы. Так вот в Китае вообще нет чернозема. Ни грамма, ни миллиметра. Везде глина вот такая вот. Еще и, как она называется, не жирная. В ней вообще ничего не растет. Не, в ней растет хорошо бурьян. Но китайцы умудряются, все выращивают с продуктами, вообще нет никаких проблем. Так что, как видно, не в черноземах счастье.
Мы тут прикупили устрицу за 20 юаней. Вроде как внутри должны быть жемчужины. Она так немного приоткрыта. Сейчас я с помощью нехитрого приспособления это раскрою. Блин, там много. Кошмар, глянь. Ого! Смотри, сколько. На 20 юаней. Еще одинакового цвета. Можно прям такой браслетик сделать. Крутой. Сейчас. Ой, надо было куда-то их скинуть. Так, сейчас. Смотри, но они все неправильной формы. Не знаю, мне даже больше нравится. Но я думаю, должна хоть одна быть такая прям кругленькая. И не воняет, да? Не, вообще не воняет. Еще не испортила. Да она еще... Не, она уже, наверное, не живая, но и не совсем мертвая. Тут некоторые прилипли, вон, смотри. Блин, тут их... Так, много. Я думал, там будет одна или две. Не, ну на видео было, в отзывах было много, но, кстати, так много я даже не видел. Ну вот, как-то так. Класс. Так, и по дороге нам встретилась вот такая свалочка. Это отвал из ферм с устричных. И вот тут в каждом есть дырочки. Вот. Высверливают. И потом продают это как особый шик. Товар высшего качества. Мы там видели на рынке разной формы. Треугольной, квадратной, круглой, все что угодно. Вот. Но видно, что они как-то подходят к этому не очень тщательно, потому что ну, тут есть еще что взять с каждой, но почему-то уже это мусор. Жемчужинка маленькая тут, а тут вот их несколько. Ну это ж такие же неровные, как я купила. Эти не ценятся совсем. Блин, она бетонная, слушай. Лодка бетонная. Я знаю, что во Вторую мировую американцы делали бетонные лодки, но быстро от этого отказались. Но такого, конечно, трэшатины я не ожидал. А фонари какие у них, все красиво. Вот у нас в центре. А дорога, диви, яка в селі лучше, ніж у нас в центрі. Я тебе скажу, что мы просто с тобой не патриоты. И все. Патріот – это любить ту кучу гамна, в якої живе. А не патріот, если ты скажешь кому-нибудь, что это куча гамна. Я к чему веду, что вместо того, чтобы хвалить тот вот этот ужас, что у нас есть, вот эти вот все спальные районы с убогими, абсолютно мерзкими 5-9-этажки, вот этими облупленными дворами со всеми шинами. Вместо того, чтобы находить в этом что-то, просто надо делать по-другому. Вот тут 20 лет назад не было ничего вообще. Вот тут такие бурьяны были везде. Это точно. Потому что тут район горный, сюда хрен доберешься на самом деле. По всей дороге здесь стоят такие фонари. Ну как не радоваться? Отлично. Люди зарабатывают, делают товар, продают его и строят себе нормальную жизнь вокруг себя. А 20 лет назад здесь было все вот так вот, приблизительно. Бурьян и в лучшем случае такая дорога. І ні, це наш найкращий бур'ян. Він найпоживніший, найзеленіший в світі. Мы уже давно хотели приехать в это место. Наслышаны были про эти все дела, там жемчуги и целые фермы, и видео много видели. Но сейчас, конечно, уже не сезон, я не знаю. Ну, их не добывают или не видно, чтобы с ними что-то делали сейчас. И буйков этих нет, как обычно, только палки.
Hello, hello. Skänke den igen. Ni men då står det här som mig går det. Ni inga gan maula. Och tänk på då. The sway, bin the sway. Gan maula. А пуйка. Сяосин. А пуйка. Я ему говорю, ты заболеешь, в воде по колено стоит холодный. Он говорит, не-не-не, я не заболею, я здоровый. Короче, цены здесь не демократические. Может, раньше так было, но сейчас видно, что городок разросся, везде все строят, развивают, так что все это за деньги с жемчуга. Столица, мировая жемчуга здесь. Вот, можете посмотреть, красиво. А мы уже движемся в сторону дома. Через час у нас забронирована машина. Час езды, где-то через 2 часа мы уже будем в Ханчжоу. Тут было довольно прикольно. Я надеюсь, вам понравилось. Если да, ставьте лайк этому видео. Не забываем бить в колокол и жать на подписку. Пока.